И всем привет, ребята, с вами снова я, Настя. И это новая рубрика, и здесь мы будем проверять лайфхаки из ТикТока. Ну а если вам понравится, то обязательно поставьте лайк и подпишитесь на канал. Ну а мы начинаем. Первый лайфхак – как построить телевизор. Итак, для этого лайфхака нам понадобятся книжные полки. Книжные полки, также понадобятся ступеньки. Ступеньки можно взять любые, но я возьму вот такие, ближе подходят к этому цвету. Дальше нам понадобится черная шерсть. Вот. И пока что все. Сейчас начнем строить, а потом еще возьмем. Итак, мы ставим блоки вот сюда. Дальше ступеньки. И еще одну. Вот таким образом. Вот так. Вот так. Ставим. И дальше у нас идет телевизор. Вот в два блока мы ставим. Дальше у нас идут музыкальные блоки. Мы их ставим по бокам. И берем панельки. Панельки можно тоже из такого же материала, из сосны. Положить. Это надо сделать шрифтом. Ну и вот такой телевизор у нас получается. Мне кажется, это очень красиво. Ну, а мы идем дальше. Следующий лайфхак у нас как построить гостиную. Нам нужно сначала построить стенку. Стенку можно поставить из любого материала. Я возьму кварц. Итак, строим. И этот лайфхак заключается в том, что нам нужно сделать уютную гостиную. Итак, стенка из кварца и еще одна, но поменьше. Чуть-чуть. Вот так и примерно где-то вот до сюда. Вот так, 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 так. Все, теперь нам нужно... какие материалы? Понадобится кварцевый блок. В принципе, он у нас и есть. Мы ставим вот таким образом. Дальше мы с вами берем не красный кирпич, а нам нужно взять где-то из адского обновления камень Нижнего мира. Вот. И нам нужно взять зажигалку. Еще нам нужно взять с вами стекло. Стекло показано в лайфхаке серое, но вы можете взять любого цвета. Но я тоже возьму серое стекло, светло-серое. Так, ставим, зажигаем. Вот так. Дальше вот таким вот образом делаем окантовочку. И нам тут предлагают сделать вот так, но вы можете еще сюда плиту, чтобы это все не выпирало. Так, нам нужно чуть-чуть продолжить стенку. Примерно на 3 блока. Итак, для следующего нам понадобится с вами дверь.
Итак, дверь мы ставим вот таким вот образом. Вот так. Дальше мы ставим доски. Доски нам нужно взять любого цвета, но можно взять более подходящие. Я возьму темные. Да, вы можете, конечно, пол там сделать и другого цвета доски, но я сделал так. Дальше нам нужна рамка. Мы берем рамку, мы берем часы, мы берем заборчик. Заборчик можно вот такой. И берем колокол. Колокольчик вот такой вот. Итак, дальше мы ставим вот сюда часы в рамку. Дальше сюда ставим заборчик. И на него вешаем колокол. Вот так берем землю и, в принципе, все это дело засыпаем. Вот. И дальше просто ставим дверь такого же цвета. Вот так ставим. И вот так ставим. В принципе, все. Теперь нам нужно сделать диванчик. Для этого нам нужно еще чуть-чуть продлить стенку. Итак, нам нужно взять вот такие ступеньки. Чуть-чуть еще кварцевые блоки. Неважно, какие. У вас будет свой домик. Я просто показываю вам. Итак, мы с вами ставим 1, 2, 3. Дальше вот тут мы ломаем. И берем... Вы какие хотите, но я возьму... Нужно взять флаги. И я возьму, например, ну, такой пурпурный. Вот. Также ступеньки вы можете поставить свои. Например, я хочу поставить из кварца. Да. Берем кварцевые ступени и ставим вот таким образом. Дальше мы ставим с вами вот так. И вот так. И дальше ставим ступеньки. Вот так и вот так. Вот так и вот так. И у нас получается диван с подушечками. А на этом все. С вами была я, Настя. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи и всем пока.